Проєкт про Україну продовжує знайомити вас із успішними українцями, які опинилися в Чехії через російську війну або проживають тут уже давніше, і досягли певних результатів, певних успіхів і гідно представляють Україну в Чехії. Тож сьогодні до нашої студії завітала, завітала подружжя Козлових. Це Наталія та Олександр. Вони вже понад 30 років проживають в Чехії, але все одно вважають себе українцями і представляють тут саме Україну. Олександр художник та реставратор, скульптор, а Наталія художниця та ілюстраторка. І, власне, подружжя проводить виставки, навчає майбутніх художників, а також вони брали участь у проєкті. Між вами, українці, яких ви не знаєте. Тож вітаю вас у нашій студії і рада, що ви до нас завітали. Добрий день. Доброго дня. Е, я уточню, що Наталія народилася в Маріуполі, а Олександр у селі Покровка на Дніпропетровщині. Ви художники, українці, які тут проживають уже давно. І як. Вы проживаете тут всю вину за кордоном, будучи далеко от Украины, и чьи остались у вас очередь, возможно, друзья, близкие знакомые в Украине? Конечно, остались. Да? Мои родители, например, остались в Мариуполе, когда началась война. Mm -hmm. Первую неделю еще можно было, мы через скайп все время общались, первую неделю еще можно было разговаривать, а потом э, связи никакой не было. Маму там убили, умерла она там. Похоронили ее во дворе дома, отец у него нет ноги, и его вывезли в Россию. Вот. Остальных, вот кого мы, кого мы знали, кто на, нам позвонил, сказали, что вот помогите, как-то мы вывезли сюда, помогли. Ну, в смысле, они выехали, а мы помогли им здесь найти жилье. Мы около 60 человек помогли найти здесь жилье и сделать документы. У меня, например, одна подруга, она в Донецке жила. В 2014 году бомба попала в ее дом. У нее около аэродрома был дом. Она говорит, в чем были? Говорит, Выбежали в ночной рубашке, х, слава богу, живы остались. А теперь в Киеве они были, переселились. В Киеве их вытаскивали волонтеры из-под завала в доме, где они снимали квартиру. Mm -hmm. И привезли сюда. Она говорит, я уже просто с ума схожу от этого всего. Но она еще такой оптимизм по жизни она не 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 пессимистична она ничего выдержим сможем поборем Справжняя да. украинка а к тому, у них трое детей <свят> да трое детей И, из завала вынимали с дочкой она говорит ты знаешь я вот здесь сижу в чехии смотрю на небо смотрю на деревья а говорит а я тогда уже простилась с жизнью дочку прижала к себе то есть уже смирилась и говорит, никак не могу из этого состояния выйти, что ну вот, нас завалило бетонные плиты в подвале, выйти не сможем, значит уже воздух кончится, и мы умрем. Говорит, я уже спокойно так смирилась с этим, и говорит, до сих пор я в этом состоянии нахожусь, не могу выйти из него. Много людей приезжают в таком подавленном состоянии, они на антидепрессивах находятся сейчас. Ночі спати не Молодые молодії дівчинки, які приїхали, видели це все і очень сильно, очень сильно переживають. Хочу вас запитати про виставку, яку ви влаштовували 15 червня? Я знаю, що ця виставка була на підтримку України, і я б хотіла, щоб ви розказали про цей захід, тому що вона ще буде ну, відкритою до 15 вересня. Решили вересня. Рішили виставку эту зробити, щоб в этом участвовали і біженці. Помогали там все. на вернисаже они приготовили там разные блюда всевозможные. Я зашла на выставку, говорю, ой, пахнет едой. <laughs> на выставке это вообще <laughs> такого не бывает, да, там вино и все. А они, значит, наготовили все разные, каждый там старался какое-то свое блюдо. И мы представляли, что как бы украинцы могут быть успешны в любом деле. Вот, в творчестве в чем угодно, и мы это представляли как вот мы представители Украины, хотя мы считаемся чешскими художниками украинского украинского поводу, да, как бы, но всегда представляем и Украину. У нас выставки проходили во Франции, в Германии, в Америке работы представлены, и всегда пишут украинские художники. Мы на этом настаиваем. Mm -hmm. А выставка это, ⁇ это город Ческий Брод. Там, когда потекла река Беженцев, мы с Наташей говорим, мы 8 человек себе загородный дом поселили. Он еще перестраивается, там отопление, только печка дровами, потому что, когда скажешь загородный дом, ремонтируем его, да? Ну, летом там жить можно, к себе в квартиру троих человек, а потом ну и все, а дальше что? Пришла такая идея, я как работаю художником, скульптором, реставратором, я это в разных городах. У меня контакты на мэров городов, причем контакты близкие, потому что это красивые памятники эпохи барокко. И мы сели с женой составили список всіх міроїв, всі імена, старості, телефони, і просто сіли методично всіх обзвонили где-то, а дом у них є в владанні да, вони туди поселили несколько людей. От я вже хочу спитати окремо про цей російський авангард. Цим терміном позначають впливову хвилю сучасного мистецтва, що процвітало ще в Російській імперії, в Радянському Союзі, і часто в одну купу цей термін вмішують різних митців, художників і так. Далі, які, е, різних національностей. І, зокрема, наприклад, є там і низка українців, які все-таки жили і творили в Україні, їх теж відносять до цього терміну. І в останні якісь вже роки, звичайно, звучить і український авангард, теж, його виділяють окремо, але все-таки цей термін, російський авангард, він звучить голосніше. У українців є своє, колорит, своя, своя, свій менталітет, який незбіжно проявляється. свой дух, который проявляется в этом искусстве. И если это все мешать в одну ку кучу, ну, это получится какой-то перемешанный э, силосная яма, в да, которой не поймешь уже, где там что. Э, поэтому даже ну, вот сейчас ведь сохраняют искусство э, северных народов, искусство индейцев, искусство каждую, каждую национальную черту. Э, ЮНЕСКО старается сохранять э, вот эту индивидуальность, потому что красота и богатство в разнообразии. А взять украинский авангард, просто затереть, потому что рядом большая Россия, украинский народ, он очень талантливый. Мы вот с этой с выставкой, кстати, если могу еще сказать, с старостой города Ческий Брод, где вот эта ветеринарная клиника и большое общежитие, там уже более 30 человек поселено. Я, мы предложили сделать выставку, потому что, говорю, вы знаете, некоторые с чехами разговариваю, они иногда у некоторых слышно, что вот украинцы, они как цыгане, да? что они бедные, что они попрошайки, ну, в смысле, им все нужно дать, у них ничего нету. Говорю, да, а что бы вы делали, если бы вам на голову упала бомба, и вы бежали, не успев взять ни документ, а ребенка схватил за шиворот, прижал к груди и бежал, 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 чтобы только сколько хватило дыхания, чтобы только сохранить жизнь. Что бы вы потом ели? Во что бы вы потом одевались? Хотела вернуться к творчеству, по mm -hmm. ага. поводу которого вы задали вопрос, потому что Саша сейчас ушел в сторону, такую злободневную, конечно, Например, взять Кандинского. Меня часто сравнивают с Кандинским некоторые искусствоведы. И я хочу сказать, ведь Кандинский он родился в Москве, но жил потом в Киеве, в Одессе, потом творчеством творил в Германии. Учился в Киеве. Да, учился в Киеве. Это невозможно, чтобы на его творчество Украина не оказала какое-то сильное, сильное впечатление. Вот. И э, очень ведь много художников, которые считаются русским авангардом, они прожили свою жизнь в Украине и за границей. А много и украинских. Татлин, да? Или кто? Из, Малевич. Да, ну, были Ров. украинцы. А Козлова, Козлов. Украинский авангард. Ничего другого. Мы очень рады слышим, что сейчас YouTube перешел на украинский язык. Вот это я обеими руками за улицы убрать все эти названия, убрать эту русскую литературу, потому что э, не уничтожить, а куда-то закрыть в карантин, потому что я говорю, что русские писатели, да, это те, которые выражали менталитет, э, мысли, ценности, и посмотрите, куда оно привело. Если мы будем читать вот эту русскую литературу, нас ведь тоже может туда же, к этому фашизму, к этому зверству привести, да, поэтому их куда-то законсервировать в карантин, а посмотрим, если русские смогут покаяться, просто ведь, ведь проблема та, что они не понимают многие или не хотят понимать, потому что так легче, потому что мы учились же, ведь в России, в Санкт-Петербурге, и у нас очень много соучеников наших, было, был, было, да, те которые, ну, наших, наши, наши друзья не разлетелись по целому миру, и в Америке, и в Канаде, и в Германии, и везде как бы много, но те, которые остались в России. Вот с ними невозможно говорить. Вот Саша их послал всех за русским кораблем. Ну папа постепенно вот. я да. долго разговаривал, долго писал, говорю, ребята, подождите. Я понимаю, если вы скажете, что «Саня, ну не могу я идти выйти, выйти на забастовку, у меня двое детей, я это пойму, скажу, да, и я бы не пошел, у меня трое детей». Ну когда ты вот так «Ха-ха-ха, Путин молодец, правильно, мы эту нечисть». Я говорю, ты для меня перестаешь существовать, и ничего другого не остается, как послать тебя вслед за русским кораблем. У Зміїнова острова. таке враження, що вони просто не хочуть брати відповідальність за цю війну на себе, да. тому що ми бачимо і тут багато росіян, які проживають в Чехії, і вони кажуть, ми за це ми за це не можемо відповідати. Да. Але це не так, тому що кожен громадянин країни повинен відповідати за те, що відбувається. І тут е, теж можна таку лінію підвести, що багато говорять, що це насправді не війна за територію, це екзистенційна війна за існування українського народу. І да. тому. Як ви вже сказали, важливо все таки відмовитися і від російської культури, і літератури, тому що це все такі фактори цієї культури, яка просто несе смерть, несе війну. Я, наприклад, хочу сказати, що у нас. здесь тоже. Саша, он пишет стихи, да. Он пишет стихи на русском языке. И его стихи переведены на немецкий, на французский язык Чеш. и, и на чешский, да. И здесь как бы круг вот писателей, там, музыкантов у нас как бы такая культурная. И я хочу сказать, к большому моему сожалению, что когда мы сказали, нужно найти одежду, постельное белье, там и матрасы, все для матрасы, там мелочь. все помочь куда-то поселить на никто, время хотя бы пока никто пока никто из русских знакомых не помог во-первых они сразу прекратили. никто ничего я подождал неделю две потом я им всем написал говорю, ребята Посмотрите, что происходит. Это понятно, первый шок уже прошел, первое удивление или не, недоверие, но вы, вы ведь видите, что произошло. И никто из вас не написал нам ни строчки Саша, Наташа. Мы, мы очень несчастные, я не знаю, хоть что-то, какие-то поддержки. А мы считались друзьями. А как вы после войны собираетесь потом смотреть нам в глаза? Посможете поднять глаза? 90% вообще не ответили. Этих мы вычеркнули. Те, которые ответили, противны мне русские буквы. Стихи я перестал писать. Русский язык для меня потерял э, свое волшебство, свою музыку. Просто потерял. Украинский, я не знаю, если я смогу, настолько... Ведь поэзия — это не просто составление слов в, в, в рядочке в какие-то. Какие да, Там это просто нужно вот этот цвет, мелодику, цветом мелодикой выразить свои душевные состояния. А это не так просто. Это нарифмовать можно что угодно, а вот именно так. А русские буквы мне противны, русский язык для меня перестал быть языком. Но я себя превозмогаю, я им пишу на русском, я пишу посты, я пишу всем знакомым, которые еще со мной общаются на русском языке, пишу, пишу, потому что если перестать они будут слушать только свою, свою сторону, которая Которая, как я говорю, там, и, и, там нет даже одного процента правды в том, что говорят. Невозможно. Вот, допустим, я, бывает, разговариваю не только с, э, и с чехами тоже. Они тоже считают, что нужно и одну сторону послушать, и другую сторону, и делают какой-то средний вывод. И я говорю, что это неправильно, потому что если одна сторона все время лжет, какой средний вывод с этой, с этой лжи можно сделать? То есть это можно просто заблудиться в этом. Еще много, например, чехов, они понимают по-русски, знают русский язык, учили в школе, и они в основном смотрят программы на русском языке. Можуть на Ютубі посмотрети на русскому мові. І це не факт, що вони посмотрят ту правильну програму. І це теж э, голови у многих. Ми, э, все равно так, розмова перевелася знову ж таки на війну, і я хочу повернутися до питання творчості. Мене є таке питання до вас, Олександра. Ви єдиний э, скульптор-реставратор в Чехії, якби, якби походження українського іноземець, тобто, якому довіряють реставрувати э, різні скульптури. скульптуры бароковой эпохи. И я хотела бы от вас почути про эту работу больше и про цей опыт также. Говорят, о, как вам повезло, вы реставрируете скульптуры барока Начинал я, прорвал канализацию в парке, да, а там тротуар был выложен камушками, да, мозаикой. Вот мне сказали, метр на метр выберите камушки. Придут, выкопают, заменят трубу, утрамбуют, а ты потом эту мозаику на место положишь. Ну, а я думаю, боже, а я вот выну камушек, да, там ведь его ориентация, я тогда краской отмечал направление севера по одному камушку, перенес там на площадь, выложил рядами, чтобы потом на то, же, на то же самое место, когда все закончено было, приехал шеф, в Германии это было, первые заказы в Германии делал, Говорит, ты не работал? Почему не работал? Я говорю, работал. Он так на колени, руками трогает. Ну ты же не работал. Я говорю, работал, уже все сделано. Телефон звонит. Ну да, хорошо, все, меня взял уже, пойдем, уже будешь римсы рубить, это профили из камня. Метры, метры, десятки метров римсы. Ну, кто-то делает чуть криво, чуть... Я натяг... ставил в ряд, натягивал шнурок, по шнурку все это выравнивал дополнительно. Пришел, посмотрел, да, а ну давай вазы, а вазу с цветами сможешь? Ну, говорю, да, я же скульптор. <laughs> То есть я сначала делал такие примитивные работы, и сейчас приходится. Вот реставрирование памятника барокко сейчас, святого Себастьяна, святого Яна Непомутского реставрирую, святого Прокопа получил, святого Антонина, да, моровой столб, да. А это значит не только скульптура, это и римса, и цоколь, и пятка, а под пяткой фундамент, а там грязь всякая, это, когда разбирается, это все надо вычистить, аж до самого фундамента. Фундамент бывает разрушенный, потому что 300 лет растворы уже деградированные, все это вычищаешь маленькой щеточкой, восстанавливаешь этот фундамент до этого уровня. Каждый слой инспектор контролирует, потом пятка, цоколь, римса, вычищаешь все, а скульптура это маленький маленький кусочек работы, который делаешь за, за, за два месяца в году, а целый год делаешь вот эти вот все, ну, так сказать неприятные, нехорошие, грязные работы там и канализация, Но... и плесень и и, и Скульптура стоїть наверху, да. а все остальне тоже нужно зробити. На чому стоит скульптура? Ці все історії ви відомі художники і скульптори Чехії. І хочеться запитати вас про ваш творчий шлях з України до Чехії. Як це було? Якось описати коротко, якісь можливо цікаві спогади чи якісь цікаві події? Путь із України в Чехію. У меня, собственно, этого пути и не было. Я все время нахожусь на Украине. У меня картины, семейный альбом, фамильный стол, женщина с Альшан, женщина с Орлицы в платках, да? мои женщины в платках, потому что это украинские жи жинки, самые щирые, самые душевные. Мы с Наташей, когда еще были студенты, мы просто по Украине делали себе такое путешествие, с этюдниками, пейзажи рисовали. И за, приезжаешь в село, вот это Сумская область, Полтавщина, в село сидят бабушки, поздороваемся. А там уже слух прошел, они уже все в белых платочках цвет, с цветами. Здравствуйте, здравствуйте, вот бабушка, напитайся, можно? вынесут кринку молока, вынесут просто коровай хлеба, вынесут, а, а так идите уже вареники я сварила повисте, то есть настолько оставляли нас в доме, говорят, ну вот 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 холодильник вот в погребе, тут, тут, тут мясо то да, то то, уходили то. мы говорит, мы пойдем спать, он говорит к тёще, а вы можете у нас дома спать, вот холодильник, дом, да, а... да. Собаку не бойтесь, мы ее сказал привяжем. Сказали, да. собака уже нас охраняет там. То есть, ну, вот, где еще в мире можно себе такое представить? А? И как можно оттуда уйти? Мне больше нечего сказать. Я, я все время там просто. Я mm. начинаю писать картину, какие-то цветовые соотношения интересные, но они сразу меня относят или Азовское море, или... Днепропетровская область или Донецкая область, куда или, ну, вообще-то я жил в Дебальцево еще. Вот представляете, я, я, говорю, ну, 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 как, как может быть вот так вот, вот, сочетание Донецк, Дебальцево, Мариуполь, Буча, Гастомель. Как можно на одного человека вот, вот такие совпадения? Ну, мы-то оказались в Чехии, у нас был политическое убежище в Чехии. Мы из Советского Союза нас выгнали. Мы начинали с лагеря беженцев, так что беженцев, так что нам понятен путь вот этих людей, которые убегают да, от войны. И поэтому ну, мы, когда были в лагере беженцев, мы рисовали картины, на а да, нас простыня. на снимали фильмы еще тогда, потому что мы были ненормальные какие-то, а мы были в лагере беженцев и в то же время занимались творчеством. Мы э, сделали выставку за первые полгода, пока mm. мы там были, да, мы сделали потом выставку этой Культурном белой под центре. бездизем. Да. И э, так как у нас ничего не было то многие уходили как бы переходили границу Чехии, уходили в Германию, что там за лучшей жизнь, там лучшее пособие, там еще что-то лучше. Нам это не надо было, мы просто нам было достаточно того, что мы не в Советском да, союзе, в Советском союзе. Вот. И а я делала тогда работы в технике батик. То есть я на ткани росписи делала. Я писала картины, но просто с, в технике батик. И э, мне не хватало, нуж, нужно было ткань, денег не было. Нам давали 8 крон в день как бы было пособие такое. На карманные вот, расходы. На карманные расходы. Да. И э, все, кто уходил в Германию, они, значит, приходили перед тем, как уйти. Они собирали свои простыни, приносили нам чтобы я на них потом расписывала, а это были еще, мы были в русском, э, бывшая б, военная бывшей части, часть. в русская военная бывшая часть, еще за колючей проволокой мы там были. На всех пастынях там... была печать «Звезда» и «Серп и молот». Да. Вот и они, значит, нам приносили эти э, простыни. А я потом же разрезала, писала картины на этих простынях. Как бы директор лагеря этого говорил: я вообще не понимаю, Мы как случайно это так. услышали да. разговор. Как это так? Они уходят в Германию и забирают простыни. Зачем? С собой. Зачем, зачем, они зачем им так? я не понимаю? Зачем им в Германии простыни? Вот, так что первые мои работы были написаны на этих русских простынях, которые были э, из льняны, крепкие да, такие. И картины твои тоже Но на этих же простынях были написаны. Напечатали в энциклопедии «Дидерот». І от вона на той простині. От вона написана на простині. За да. ваше творчий шлях дуже цікавий і дуже такий насичений різними спогадами. І ви згадали про те, що ви теж опинилися тут як біженці. І хочеться вас наостанок запитати, що б ви побажали українцям, які опинилися тут в Чехії, і також українцям, які перебувають в Україні, і що б ви їм побажали. Я думаю, що. не буду далек от истины, если скажу, что украинцы уже победили. Когда весь мир ожидал, что за три дня возьмут всю Украину, вторая самая сильная армия в мире, все эти... Все эти... Мыльные пузыри. Да, спасибо, дорогая. Мыльные пузыри, которые полопались. А кто их полопал? Украинский народ. Когда президент это мой любимый момент в жизни, когда он сказал, мне нужно не такси, мне нужно оружие. Вы понимаете это? И когда я сейчас слышу, кто-то говорит, ну это Америка Зеленским управляет, я говорю, а вы можете себе представить, чтобы кому-то Америка могла вот так вот объяснить, э -э там, э -э уважаемый президент, нет, мы вас не отвезем, вы должны сказать, что вы хотите остаться. Хоть один президент останется в своей стране во время войны, по той причине, что его заставили, ни, од ни одного невозможно заставить. Да? Президент имеет право эвакуироваться первый. правильно А Зеленский сказал: мне не нужно такси, мне нужно оружие. Вот это, вот это формат, вот это, вот это победа, вот это была первая победа. Ведь победа это не только тогда, когда ты земли заберем, это все придет, это это неизбежно, потому что это и русские это понимают просто не хотят это принять, да. А победа произошла в тот момент, когда русские э, пришли на украинскую землю, а украинцы сказали нет, мы ее отстоим. Это это это. Потому что победа это не какое-то мгновение, победа это путь, так же как творчество. Это не, не, не нарисована одна картина, не сделана одна скульптура. Это путь, который человек избирает, по которому он идет. Да, мне очень сподобился, как сказал начальник войска. Зараз згадаю країну, це Фінляндії, і він сказав, що будь-яку країну агресора перемагають не зброя не кількість зброї, не кількість військових, а саме мотивація цих військових, яка є і в українських військових, які готові захищати свою землю. Тож, дякую вам за розмову. Дякую, що знайшли час. Було дуже приємно з вами поспілкуватися. Дякую вам. Дякую.